супер новинка из Steam Mantford. Если говорить о дизайне, сделано очень достойно, симпатично. Здесь много камня, камень талькохлорид. Он отлично заполирован, то есть прям идеально. Сверху получается такие две больших плиты, и боковины тоже такие довольно внушительные. Хотя пожаробезопасное расстояние здесь от корпуса прописано 50 сантиметров, но я думаю, что греться она должна не очень сильно. Спереди получается решетка выхода теплого воздуха. Заднего подключения нету. Подключение только верхнее. Но есть патрубок подачи воздуха извне. То есть можно подключаться извне. Из особенностей ручка регулировки всего одна, которая регулирует всю подачу воздуха. Ручка такая легкая, простая. Ручка открывания дверцы классическая. Не сказать, чтобы она была какая-то супер крепкая, надежная, но закрывает хорошо, плотно. Шнур уплотнительный, керамический, стандартный, ничего особенного. Стекло крепится на сплошную рамку и, соответственно, крепление без металлической окантовки. За счет того, что стекло выходит на корпус, выглядит красивее. Дальше по внутренней конструкции. Печка подовая. Есть несколько зон подачи воздуха. Есть вот здесь щель подачи воздуха снизу на очистке. И большое отверстие сверху для подачи воздуха на очистку стекла. Есть два дожига. Дожиг в среднюю часть каменки, в среднюю часть топки и в верхнюю часть топки. Гарантия 5 лет на эту печку. Это тоже очень внушительно. Так, как я говорил, печка подовая. В целом, конечно, печка достойная, особенно учитывая ее нынешнюю цену. Выглядит она супер интересно.